Всем привет! Уже было видео про установку вот этих вот подрозетников, дополнительной розетки на кухне. Пришло время сделать скруточку, все это спрятать. Это наши провода. Вот это вот провод выходит от розеток верхнего ряда, 5 подрозетников. Это нижние розетки, находятся они ниже, 3 штучки. Вот они. Сейчас мы будем это все упаковывать, будем садить на такие вот клеммы Вага. Сложно, конечно, сказать, что это настоящий Вага, но на внешний вид ничем не отличается. Защелки работают. По характеристикам, что пишет производитель? Пишет производитель, что данные клеммы рассчитаны на кабель от 0,08 до 2,5 мм квадратных и выдерживают ток до 32 ампер, 220 вольт. В принципе, тут каких-то высокомощных приборов не будет. Можно смело ставить вот эти вот клеммы. У себя дома я их ставил, вопросов до сих пор нету, все нормально. Что мы делаем? Зачищаем кабель, вставляем немножко хвостики. Так, и зачищаем кабель. Это у нас приход. Обратите внимание, что приход у нас, вот эта розетка кухни. Сюда приход кабеля идет медь, единичка. В своем доме я везде делаю для розеток кабель 2,5, 3 жилки на 2,5 мм. Тут, видимо, в целях экономии вот такие вот кабеля ставят. Обязательно, прежде чем начинать работу, проверьте, отключено ли электричество, нету ли здесь напряжения, чтобы не навредить себе. Зачищаем кабель. Каждый провод зачищаем примерно на сантиметр, чтобы он вошел в контактную площадку. Взводим защелку, можно сразу 3 защелки взвести. Заводим туда наш кабель. Защелочку защелкиваем, обязательно проверяем, как он держится, то есть он не должен выпасть под нажатием руки. Также следующий. Заводим, щелк, проверяем. Эта конструкция у нас будет прятаться в стену, замазываться, тут будет ложиться плитка. Обязательно перед тем, как замазывать, надо проверить, все ли у нас работает, есть ли электричество на каждом проводе, чтобы мало ли что, замажем, заделаем, а там окажется плохой контакт. Так, все это прячем. Такая вот пластиковая крышечка, сделанная из того, что было под рукой. Аккуратненько прикрываем. Все, будет ложиться плитка, это все замажется раствором и спрячется.